Есть балда, ее котенок вот. Есть Анфиса, ее котята вот. И Мося, который хочет родить. Теперь же Мося отжала котят у Анфисы. Анфиса с единственным котенком Ларисин второй котенок где-то лазит. В общем, страсти накаляются. Вот она захотела себе красивых котят. Ее пузо вот. Анфиса, это теперь же твои дети. Понимаешь? Это твои дети. А твои дети вот здесь. Отдай Анфисиных детей. Вот. А этот вообще отсюдовошний. Это твой сын. А твоих детей пока нет. Этой суеты или суете предела нету. Вот она теперь смотрит, хочет ее детей, она хочет ее детей, а стоит, а этот твой ребенок уходит. У тебя детей нету. А Анфиса все за своими смотрит, нормально. Ты сейчас родишь, не переживай.